Добрый день, Лейлла Калибековна. Добрый день. Я хотел бы с вами побеседовать на тему о том, что происходит сейчас и что изменилось в вашей жизни. Вы уже живете 6 лет в Женеве. И за последние 2 года произошло какое-то очевидное обострение, в том числе и в местной прессе. Вопрос такой. Что изменилось в вашей жизни за последние 2 года? И насколько сейчас вы ощущаете себя в безопасности в стране, учитывая, скажем так, самые различные сценарии развития ситуации с политическими оппонентами и Назарбаева, и других авторитарных стран? После заключения брака моего сына Ильяса в 2007 году с Мадиной Аблязовой, известно, дочерью политического оппонента президента Казахстана Нурсултана Назарбаева, мы, как люди, хорошо информированные о страхах Назарбаева и о его ненависти к личностям, которые могли бы представлять хоть какую-нибудь опасность для его безграничной власти, понимали все риски для нашей семьи и необходимость просто спасаться от неизбежной расправы, которая могла нас ожидать, от диктатора. И это стало главной причиной, заставившей нас покинуть в 2007 году нашу родину. Уехав из Казахстана и прекратив на тот момент политическую, бизнес-активность, я и мой супруг Виктор Вячеславович тем самым послали очевидный месседж Назарбаеву, что брак нашего сына не является политическим вызовом, предательством по отношению к нему и тем более по отношению к стране и народу Казахстана. Это также не является коррупционным фактором и тем более объединением в некую террористическую группу, как сегодня власть Казахстана хочет это представить. Виктор Вячеславович лично предлагал свою помощь в разрешении данного конфликта, конфликта между Тимуром Кулебаевым и Мухтаром Аблязовым, если говорить конкретно, руководителю аппарата президента Казахстана Арслану Мусину. Но ярость богатейшего и всемогущего Нурсултана Назарбаева, как оказалось, не имеет просто государственных границ. Мы хорошо представляем сегодня опасность и чем может закончиться вся эта история преследования нас и наших детей, родственников, которые вынуждены были также эмигрировать из Казахстана. Ведь заказчиком все-таки является президент государства Казахстан, объявивший всю нашу семью вне закона. Нам известно, что Назарбаев использует весь государственный ресурс сегодня, действуя и по линии Министерств иностранных дел различных государств, силовых ведомств, Центральное бюро Интерпола в Казахстане, а также заинтересованную бизнес-олигархию, оказывая давление по всем направлениям на то, чтобы наша семья не смогла получить политический статус. По нашей информации, Назарбаев различными средствами старается добиться поддержки и понимания у сильных мира сего, так сказать, представляя ситуацию в выгодном для него свете. Если проще сказать, он пытается защитить себя сегодня, своих детей, своих внуков от созданных им же самим собственных врагов. Сегодня Назарбаев готов платить высочайшую цену за обеспечение собственной безопасности, своей семье и награбленных им богатств. Хочу обратить внимание на тот факт, что Назарбаев не стремится решить конфликт цивилизованным образом. Он пресекал возможности переговоров. Он не пытается решить это, еще раз хочу подчеркнуть, цивилизованным путем переговоров. Он стремится добиться решения в привычном для него стиле. Нет человека, нет проблем. И Алексей, отвечая на ваш вопрос, в общем, могу сказать, естественно, что эта вся существующая сегодня опасность вокруг нашей семьи, естественно, не может не влиять на наш образ жизни и на нашу сегодняшнюю деятельность. То есть вы допускаете даже, что в такой стране, как Швейцария, существует некая физическая опасность и риск устранения, в том числе казахстанскими спецслужбами?
Ну, конечно, даже не сомневаюсь, что подобные попытки находятся в разработке казахстанских спецслужб. Вот, например, понимая всю степень опасности, вот, особенно после озвученных угроз представителем евразийской группы Александром Машкевичем в адрес моего сына Ильяса, я в 2011 году встречаюсь с доверенным лицом семьи Назарбаевых, проживающей в Женеве, Саулет Левлесовой. Моей целью было при ее содействии донести до Назарбаевых информацию, что мы не представляем для Назарбаевых никакой опасности, мы не действуем против них. Откровенно надо сказать, что вот Сауле на тот момент как бы реагировала адекватно, ну, как любая нормальная женщина, которая также является матерью, у которой тоже есть дети. Она пообещала узнать, если Аккарда просто применяет тактику запугивания Храпуновых на тот момент, или существует все-таки реальная опасность для нас. В результате в марте 2011 года, после своей поездки на 8 марта в Астану, куда ее пригласили на традиционную ежегодную встречу президента Казахстана с лучшими представительницами казахстанских женщин, Сауле по возвращению в Женеву позвонила и предложила мне встретиться. Но вот манера уже после этого визита у госпожи Левлесовой в корне поменялась. Она сообщила, что была крайне удивлена, можно сказать, неприятно удивлена степенью негативного настроя против семьи Храпуновых в команде Назарбаева. Ближнее окружение семьи Назарбаева, как сказала Саулет Левлесова, особенно молодежь. Вот буквально с ее слов, цитирую слова Сауле, готова порвать любого за Нурсултана Назарбаева. И сообщила она это очень, вот знаете, так сказать, с пафосом. Важной вот информацией она также считала, которую она очень, так сказать, как ответственное лицо. Вот уже стиль был такой, как будто ей делегировали это право сообщить мне. Она считала информацию, что в Аккарде приняли решение, если не смогут ликвидировать Мухтара Аблязова физически, будут бить по детям, чтобы Мухтар Аблязов корчился от боли. И это она все сказала с чувством, с расстановкой, чтобы до меня дошло. И действительно, сразу же после этого разговора исполнители заказа президента Казахстана Нурсултана Назарбаева стали активно следить за семьей моего сына Ильяса Храпунова и его супруги Мадины Аблязовой. В последующем водителем автомобиля, который принадлежит Мадине, было обнаружено под капотом мощное устройство слежения и прослушки, производства СНГ. В момент обнаружения этот водитель получил сильнейший стресс, так как по своему размеру устройство напоминало взрывное. В этот момент в автомобиле находилось 4 наших малолетних внуков с нянями. Вот, отмечаю, что при этом Мадиночка, стала вновь, совершенно недавно стала мамой. Дети совершенно половина грудные, половина двум по нескольку лет, которые возвращались с детского центра. Вот это и есть, возможно, так сказать, возможный мой ответ на ваш вопрос о существующей опасности для нашей семьи в Швейцарии. Ведь здесь вот еще хочу обратить ваше внимание, угроза была передана в данном случае экс-сотрудницей посольства Казахстана в Швейцарии. Вот она работала в период в посольстве Казахстана, когда в этот период работал господин Булат Утемуратов, назначенный чрезвычайным и полномоченным послом Казахстана в Швейцарии президентом Назарбаевым. Время ее деятельности, вот ее трудовой деятельности в посольстве совпадало с выявлением правосудием Швейцарии фактов коррупции под названием «Казахгейт». У господина Утемуратова, и даже не сомневаюсь, у экс-сотрудницы Саулет Левлесовой, имеются
обширные связи в швейцарском политическом и экономическом эстаблишменте, что естественно. И в 2012 году Саулет Левлесова на момент нашей встречи являлась сотрудницей Всемирной организации интеллектуальной собственности при Организации Объединенных Наций, оставаясь при этом доверенным лицом лично президента Казахстана Назарбаева. Вот что подтверждает сделка на $100 миллионов США продажи акций АО агентства Хабар. Вот если вы войдете в сайт и Республики, и в мой сайт, там презентуются документы, представляются документы, на которых присутствует договор, где между Нурсултаном Назарбаевым и Саулет Левлесовой, и где существует оригинальная подпись президента Казахстана Нурсултана Назарбаева. Лила Калибековна, вот вы сейчас в том числе упомянули об угрозах в адрес вашего сына, высказанных от имени финансово-промышленной группы «Евразийская группа». Мне бы хотелось узнать подробности, если это возможно, об этом факте. В декабре 2010 года и в январе 2011 года мне и Виктору Вячеславовичу дважды были озвучены угрозы Александром Машкевичем, Евразийская группа, по поручению Нурсултана Назарбаева в адрес нашего сына Ильяса. Буквально им было сказано следующее, что нет такого уголка в мире, где сможет спрятаться наш сын, если будет принято решение его убить. Ну, вы понимаете, не хочу говорить сейчас о всех деталях этих нелегких для нас родителей тех дней, когда люди, которых мы считали друзьями, демонстрировали нам свои связи на всех уровнях ближнего, дальнего зарубежья, включая криминальные. А также, обратите внимание, очень модные у казахстанского эстаблишмента связи с республиками Кавказа. Все это нам было продемонстрировано в Куршевеле. Остается только философствовать и задаваться вопросом, что делает из людей преступников. Ну что остается? Только рекомендовать нашим друзьям, естественно, в кавычках теперь, прочитать книгу Даниэля Гулхагена «Добровольные помощники Гитлера. Холокост и простые немцы». И актуальную сегодня для всех казахстанцев цитату, которую я хочу вам привести. Убийство, как всегда, лишь вынужденное исполнение противозаконных приказов. Но до сих пор неизвестно ни одного случая, когда уклоняющихся от выполнения таких приказов как-то наказывали, или тем более лишали жизни. Наоборот, доказано, что бюрократы с радостью выполняли приказы Гитлера. В начале 2000-х годов все казахстанцы были свидетелями жесткого противостояния старшей дочери Назарбаева и тех самых же евразийцев. Меня не перестает удивлять такой факт, как коротка и избирательна память человеческая. Дарига Назарбаева в период своего брака с Рахатом Алиевым, в тот период вела свою личную, неприязненную, такую непримиримую борьбу против Александра Машкевича, Ибрагимова, Шадиева, о которой лично нам доподлинно хорошо известно. Искусно дискредитируя евразийцев, манипулируя Рахатом в свойственной ей манере и системно дискредитируя олигархов перед собственным отцом, президентом Назарбаевым. Дарига на тот момент боролась, естественно, за контроль просто элементарно, за влияние, за контроль за казахстанский рынок металлов. Теперь же Дарига, что удивительно, сблизилась с евразийцами. Можно предположить, под влиянием своих сватов, Имашевых, или просто по указанию Назарбаева двум сторонам дружить. Сегодня дети Дариги Назарбаевой и дети Имашевых находятся в ближайшем семейном круге детей указанных олигархов. Всем известен тот факт, что внуки Назарбаева имеют элитную недвижимость на берегу Франции, на Лазурном берегу Франции. А также их интересы распространяются на княжество Монако. В этих регионах всем известно также значительно
присутствие и сильны различные связи, обширные связи казахстанских бизнесменов из евразийской группы. Тоже вот тот же факт, что подтверждает и бурное развитие за последние 3 года личных связей Нурсултана Назарбаева с княжеским домом Монако. Скажите, пожалуйста, Лейла Калибековна, каков все-таки смысл всей этой, ну я бы так сказал, целой цепочки угроз в адрес вашей семьи со стороны властей Казахстана? Мне интересно ваше личное мнение. Вы знаете, Алексей, я очень много размышляла и думала, значит, естественно, анализируешь и думаешь, как это вот могло так случиться, что же такое произошло. И вот хочу начать свой ответ с цитаты Прима Леви, итальянского писателя, узника Освенцима. Вот настоящие монстры действительно существуют, но их мало, чтобы представлять серьезную опасность. Гораздо хуже совершенно нормальные люди. И вот в этом ключе вот происходят такие события и происходят какие-то поступки от людей, от которых гораздо меньше всего этого ожидаешь. Это как правило, вы, наверное, тоже знаете. В апреле 2011 года состоялся телефонный разговор Виктора Вячеславовича с председателем Комитета национальной безопасности Казахстана Нуртаем Абыкаевым. Разговор с нашей стороны он был по громкой связи. Все присутствующие, кто явился свидетелем этого телефонного разговора, а звонок был из отеля города Дубай, услышали, я в том числе, на вопрос Виктора Вячеславовича, при чем тут дети, ответ Нуртая Абыкаева: ваш сын государственный преступник. И вот обратите внимание, это утверждал государственный чиновник, владеющий наверняка достоверной информацией и знающий, что мои дети не жили в Казахстане с 14 лет, а жили и учились в школах-интернатах Швейцарии. Именно самостоятельность и независимость отличает моих детей от внуков и детей Назарбаева, его ближайшего окружения. Вот именно их дети и внуки стали бизнесменами преступным путем, благодаря исключительно властного ресурса их отцов и монетизации данного ресурса, о чем мы с вами говорили как-то в ранних интервью. И не сомневаюсь, что вот их матери не имеют также реального трудового опыта работы в реальном секторе экономики. Я думаю, что они не работали ни в эпоху советскую, ни постсоветскую, а все получают, вот эти все многочисленные атрибуты богатства и власти, все получают благодаря своих супругов государственных чиновников, в отличие от меня. Сразу же после разговора с Нуртаем Абыкаевым начинают преследовать в Алматы моих родителей. Вот заметьте, моих престарелых родителей, семью моей сестры. За ними устанавливается слежка элементарная, опять же прослушивание. Им с большим трудом, с нескольких попыток удается просто бежать из Казахстана. И уже в 2012 году, вот обращаю ваше внимание, власть Казахстана 25 сфабрикованных по указу Назарбаева уголовных дел в отношении Виктора Вячеславовича и меня объединяют в одно какое-то террористическое дело семейного типа, можно сказать так, семейное дело, что сегодня власти Казахстана и дает возможность широко это использовать, предъявляя свои эти сфабрикованные иски по желанию Назарбаева в широком смысле по отношению ко всем членам семьи Храпуновых. И вот сегодня, по прошествию последних 2 лет, еще более стал очевиден факт, что главная цель и желаемая жертва для диктатора Назарбаева, другого слова в данной ситуации не подходит. Это наш сын и зять Мухтара Аблязова, Ильяс Храпунов. Такова месть президента Казахстана Нурсултана Назарбаева за арест 600 миллионов долларов США на счетах Тимура Кулебаева в швейцарских банках за информацию, которую обнародовал Мухтар Аблязов для СМИ. Что могу еще сказать? Мне кажется, что страх
и это моя принципиальная позиция, не кажется, вот страх – это сегодняшнее состояние власти Назарбаева. Так как Назарбаев боится, что появились люди, вот на примере нашей семьи, которые могут жить собственной жизнью, а не жить вынужденной или навязываемой ей кем-то жизнью. А диктатор на то и диктатор, чтобы стараться полностью контролировать нашу жизнь. К сожалению, не вижу ничего, кроме мести, в действиях президента Казахстана Нурсултана Назарбаева, тем более никакого смысла, так как нельзя жить в состоянии постоянных страхов, как он, читая мемуары о дворцовых переворотах. И вот могу просто всем запуганным посоветовать менять страхи перед смертью на радость от того, что мы все просто живем. Лично я вижу в этом смысл, так как это вызывает просто чувство взаимного уважения, сопереживания, снижает агрессивность и просто рождает оптимизм. Вот моя позиция. Спасибо большое, Лейла Калибековна, за интервью. Спасибо вам, Алексей.